Всем привет! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня у нас очень необычный формат, мы хотим его опробовать, и нам очень важно и интересно ваше мнение, поэтому обязательно пишите его в комментариях, понравился вам такой формат или не понравился. Это видео я снимаю совместно с моей мамой, ее зовут Марина, и сегодня мы будем говорить о новинках парфюмерии. Самые интересные, самые горячие новиночки перед нами на столе, и мы будем их тестировать впервые. Мы с ними не знакомы, мы их заказали и только с утра получили посылку. И сейчас при вас это будет как раз-таки первое впечатление. Очень надеемся, что такой формат вам интересен. Сегодня у нас не будет никаких реклам интернет-магазинов. Но давайте немножко мы прорекламируем вначале сами себя. Например, мы прорекламируем. Просто расскажем чуть-чуть. Да, например, за то, что мама согласилась принять участие в этом видео, давайте поддержим ее и подпишемся на ее парфюмерную барахолку, которую она недавно создала в Telegram. Ссылочка на нее обязательно будет в инфобоксе. Парфбазар она да, называется. и в первом закрепленном комментарии. И подписывайтесь на мой телеграм-канал. Сегодня, как я и сказала, это будет видео первое впечатление, а затем все ароматы, которые вы увидите в сегодняшнем видео, я обязательно разношу. У меня сложится о них более полное впечатление, но, скорее всего, повторно снимать видео о них я не буду. Зато в своем телеграм-канале о каждом аромате я напишу отдельный пост. Поэтому, если вам интересно мое мнение об этих ароматах, подписывайтесь на мой телеграм-канал. И также там мы с вами точно не потеряемся, будем видеться гораздо чаще. Буду очень рада вас там видеть. Ну что ж, перед нами на столе 8 ароматов, которые мы заказали. Также у каждой из нас есть 8 блотеров, и мы просто будем говорить свои ощущения про эти ароматы. И затем в конце, после того, как мы расскажем свои ощущения, мы посмотрим на пирамиду ароматов и посмотрим, насколько мы угадали. Можно сказать, что это своеобразные тоже парф-посиделки-слепые за тестом. Ну, мне, конечно, за тобой не угнаться. Я сразу говорю, что я буду просто и не говорить гонимся, свое да, впечатление, интересно, не разбивая на какие-то определенные ноты, но если, конечно, что-то почувствую, то скажу. Интересно, что из этого получится. У нас есть также идея совместно снять видео про зоологистов, про сестр Нуэ, возможно, про разные темы. В общем, обязательно пишите, понравится вам такой формат или не понравится. Ну что ж, давай начнем. Предлагаю взять первый пробник. И здесь у нас, давайте картинкой мы будем вставлять фото флакона, новинки, потому что, соответственно, флакона у нас нет, у нас только пробники. Это аромат от Lily Kit и Mangenet, называется он Lunatic. Интересный серебристый флакон, интересное название, и давай узнаем. Конечно, я хотела бы сказать, давай начнем с чего-нибудь полегче, но так как мы не знаем, начнем как с чего начнем, да. Мне вообще очень интересно познакомиться с этими новинками. Я часто снимала на канале видео про анонсы новинок и говорила, что я с удовольствием познакомлюсь с этими ароматами. И все знакомство, оно всегда происходило за кадром. Вот. Тут хороший формат. Пробники, да, как раз очень наше все для знакомства. Это точно. Так, наношу аромат, ты тоже наноси. И будем знакомиться. Ой, я уже отсюда почувствовала. Не нравится? Я уже почувствовала, что база плотная. О, что-то йодистое. Да. Йодистое я тоже ощущаю. База определенно минеральные, причем, знаешь, современные ароматы после Ганимеда. Минеральные. Современные, минеральные. Что-то такое есть. Вот вроде как такое стерильное, да? Как прозрачное, как какая-то свежесть такая, но не в прямом смысле слова свежесть, вот как цитрусы или как что-то звучит такое. Вот это именно что-то какое-то прозрачное. Помимо йодистости, я вот лично еще ощущаю какие-то влажные деревяшки, ну что-то древесное. Древесное есть, но мне прям вот йод как-то перекрывает, как это больничка. Больничка стерильная. Ну, например, если в Бакаре она такая сладкая больничка, то как раз-таки после Ганимеда пошли вот такие современные ароматы. Мне кажется, что это прикольно с точки зрения аромата, но как такое носить? Но для меня ты не бы носила? Нет, для меня тоже для не меня не носила. носибельный аромат. Однозначно это даже я бы не носила. И
Он Не интересный, современный, Современный, но тоже для интересный. меня неносибельный. Но к флакону я бы однозначно Сейчас не в нем пришла. еще просыпается какая-то сладость. Да, пошло. Мгм. Пошла сладость. Ну, что Но это такое? медицинская при этом не уходит. Совершенно. Нет, нет. Но, Сладость кстати, вот сквозь медицину и становится все-таки поприятнее. поприятнее. Да, Вот я хотела помягче. сказать, что в базе он все-таки Мгм. стал поприятнее. Давай Изначально. взглянем на пирамиду. А вот даже Ганимед, да, Ганимед. Есть что-то ганимедовское, ну, конечно, не один в один, Мгм. естественно, далеко. Нет, нет, нет. Далеко не рядом, я бы сказала. Мгм. Просто в том направлении. Давай взглянем на пирамиду. Посмотрим, насколько мы вообще Ну, были близки. как бы такой аромат, я бы сказала, Вообще, совершенно не женственный. совершенно. Да. Абсолютно не Ну, конечно, женственный. унисекс, можно его Да. рассмотреть там на девушках, да, как что-то такое стильное, но Ну, он как бы не душит, вот так вот скажем, но заявлен он на фрагрантике Для в меня первую нет. очередь как свежий пряный. Далее фруктовый, древесный, фужерный, пудровый. никаких фруктов. Нет, я тоже... В первую очередь у нас сычуанский перец, можжевельник, груша, бархатцы, розовый перец. Есть наша любимая черная смородина, семена моркови. Где это все? Я не знаю, Где это все? куда они все это спрятали. Альбанум, ирис, цикламен, имбирь, нейроли, кожа, ут, сандал, амбра, мускус, бобы тонка, ветивер. Такое чувство, что мы преодолели все ноты и сразу свалились к базе, где Да, мы встретили да. кожу, ут. Вот ут, Ну, он вот часто такой, медицинская, да, как будто это дает прям аромат. база, да, Мгм. то есть не верхние ноты, Да, как а будто вот как бы будто сразу. базой, Мгм. да, изначально. Ну, для меня тоже аромат неносибельный, я бы не купила. Я Но предлагаю... знаешь, вот сейчас вот они где-то действительно в базе почему-то, наоборот, раскрываются вот эти немножко Сладкие, фруктовые, слегка фруктовые. да, сладкофруктовые Мгм. ноты, но они такие тонкие, Мгм. и вот то, что вначале я почувствовала, оно как бы перекрыло все. Ну, возможно, если поразнашивать этот аромат, но однозначно я бы даже и разнашивать не стала, короче, не мое. Давай перейдем ко второму аромату. Это мы вычеркиваем. Я очень хотела познакомиться с этим ароматом, когда увидела анонс о его выходе. Это аромат из бутиковой линейки Guerlain. Называется он Ой, Passion я так Rush. хочу, Да. так хочу. Тоже хотела как познакомиться. хочу. Даже не дешевые пробники, 1 миллилитр. М. Можно Да, сказать, как крыло так от хочется. самолета, но очень хотелось познакомиться. Так, Очень жду многого от него. это очень приятный аромат. О, Дошло? дошло. И он, кстати, на что-то очень мне похож. Похож? Мгм. Не знаю, на что. Давай я сначала тебя Ага. послушаю, потом скажу свои впечатления. Персики. Персики. Ой, определенно. прям такой косточка вот персиковая. Вот прям как будто вот И я персик мякоть. разрезала. И вот прям вот мякоть, но в районе косточки, где она вот Мгм. такая более вот насыщенная. Вот Спелые персики, отчетливо. и консервированные, и и свежие. да, свежие. Прям вот реалистичный, красивый С персиковый немножечко с аромат. горчиночкой вот этой Ты знаешь, а персиковой. я чувствую здесь, наверное, что-то типа османтуса. Мгм. Как вот, например, королеве Шебе. Это тоже Да, персик. точно, Да. точно. Он Персик ее и плюс напоминает. легкую табачность. Точно, Да, королеву да. Шебу Мгм. он напоминает. Вот Мгм. видишь, ты угадала. я Да, говорю, только он что-то более напомнил. звонкий, более фруктовый, чем королева Шебе, Мгм. но что-то вот какая-то вот отсылка есть, да? Да, да, В да, целом да, да. аромат, как мне кажется, красивый, Здесь интересный. персика больше, но вот отсылка к королеве Королеве Шебе Шебе, прям вот однозначно. османтусом, Мгм, да. однозначно. Давай посмотрим ты тоже права. пирамиду. Ты бы носила такой аромат? Ну, как тебе сказать? Ну, аромат, да, носибельный, Мгм. спокойный, такой, Симпатичный. ну, симпатичный, милый, Да. я бы его так целом назвала. нравится. В целом он мне нравится. Вопрос главный в том, эти ароматы, они очень недешевые, флакон стоит 70-80 тысяч рублей да, и здесь главный вопрос, действительно он Настолько ли он мне нравится, да, чтобы насколько... отдать за него Ну вот, 70-80 знаешь, тысяч нет, рублей. 70-80 Я бы нет, тоже не отдала, если купила. честно. Мгм. Ну, то есть, если бы мне... 10 тысяч максимум. Не Давайте 10, ну, скажем. 20, Ну, 20, не знаю. 20. По нынешним меркам, конечно, может и 20 Да, уже, мгм. но да. Так, в Не пирамиде у нас настолько. персик, черная смородина. Вот, кстати, смородина вообще Смородину не не ощутила. чувствую. Возможно, она вот такой звонкости, сочности Придает. придает, да. Шафран, османтус, кожа. Вот, наверное, связка османтус-кожа какая-то, вот какую-то Сейчас отсылку. какая-то еще свежесть. Амбра Немножко. и сандал.
Может, Он светлый, он симпатичный, да. прям вот симпатичный светлый аромат, но действительно я бы тоже не отдала за него хороший аромат. И вот сейчас какая-то прям такая свежесть пошла после этого сладкого персика с горчинкой, сейчас свежинка. Хороший аромат, я думаю, хороший, надо разнашивать на коже, но за такие деньги... Продолжим разнашивать, потом напишу обязательно красивые пост. Девчонки, у кого есть 70, и не жалко совершенно отдать. Лишние 70 берите однозначно. Так, следующий аромат, тоже мечтала с ним познакомиться, это See My Love от бренда Стефан Умберука, синяя змейка. Давай узнаем, чем же она пахнет, чем же она раскрывается. Интересные ароматы. Свежие. Вот я чувствую сразу свежесть. Вообще морской аромат это должен быть. И действительно у него есть отсылка к морю. О, да. Но по мне так вообще мужской. Вернее, о нет. Мне кажется, он по больше первым мужской. нотам о нет. Вот, чем-то напоминает мужской одеколон. Тоже не дешевые ароматы, они выходят во флаконах 50 мл, да, там от 25, 30, Да. там, То есть, 50, соответственно, ну, я бы не отдала. За 10 миллилитров это 1005. Да. И, ну, тоже современный, современный, тоже ганимедистый, я бы так сказала. Здесь есть соль, скорее даже не минеральность, а соль. Да. Потому что он морской, вот эта соль, она отсылает к морю. Я не могу сказать, что у меня прям вот картина морского бриза, что это лучший аромат курортно-морской или на тему моря. Соль есть, морская отсылка есть, но есть также и вот какая-то, как мне кажется, база мужского люкса. Что-то не знаю, такое, а для меня вот это вот какой-то вот... Или что-то тоже типа... Новомодные, вот эти молекулярные какие-то... Что-то вот хвойное я еще чувствую здесь. Ну, если хвойные, то, наверное, пихты, что ли. Что такое есть, да? Да. Как, вот Кедр. сейчас у Кедр, меня пошла наверное, картина, возможно, какого-то санатория, кедра, возможно. Да, кедровый санаторий, в котором растут кедры у моря. Да. Вот как мы отдыхаем с тобой, проходим мимо Южного взморья, и там вот такие вот... Да, запахи. Что-то оздоровительное, такое лечебное, хвойное. А вот сейчас прям и соль. море. Пошла соль, как в соль шалфея. Вот есть такая вот прозрачная. Йодистость, прям, мне кажется, даже губы соленые. Да. Такая очень соленый аромат. Есть. Давай слушай, посмотрим, ну я все-таки что-то угадываю. Определенно. Я уже становлюсь профессионалом. Или все еще любитель. Можно свой канал звать. Да. А если понравится этот формат, то, возможно, мы сделаем его постоянно, ну там раз или пару раз в месяц. Будем выпускать подобные видео, знакомиться с новинками, старинками. Да. Да. Ну, если вам не понравилось, тоже не стесняйтесь, пишите. Поднимайте рейтинг нашему видео. Так, ведь это же характеризует не меня, а лишь только вас, поэтому пишите про меня все, что хотите. Точно. В пирамиде у нас соль, мандарин, морские ноты, кожа, жасмин, амбра, бензоин, пачули и мускус. В общем, я бы не купила, но в целом аромат атмосферный, я бы его так атмосферным назвала. Ну, кому как. Так, перейдем к следующему аромату. Следующий аромат у нас от бренда The House of Wood, это Dear Karma. Расскажи, как относишься к бренду The House of Wood? Нравятся ароматы. Они, причем, знаешь, вот я уже поняла, что в начале, когда вот я вот только их тестирую, говорю, ну и что, как-то неинтересно, не нравится, не понравился. А вот они раскрываются именно тогда, когда ты вот идешь по улице. Они очень шлейфовые. Они шлейфовые. И в шлейфе они совершенно другие. То есть ты идешь, впереди меня, или как бы мы с тобой встретились, я говорю, чем пахнет? Ты мне говоришь, что вот это The House of Wood. Такой-то аромат. И я говорю, боже, я вообще не узнала бы никогда. То есть вот он в шлейфе совершенно другой аромат. И в шлейфе они мне очень нравятся. Ты видела флакон? Но при первом затесте нет. Аромата? Нет, не видела. Давай я тебе покажу, как он выглядит. Покажи. Он такой... Как он называется, ты говоришь? Dear Karma. Dear Karma. Вам мы тоже обязательно вставим фотографию флакона. Мне, честно говоря, флакон не нравится. Я всегда флакон этого бренда называла красивыми, потому что это какие-то как будто бы яйца дракона, прекрасная окаменелость, и вот с этими разводами потрясающими. Яйца Фаберже. Они выглядели реально красиво, дорого, интересно. А когда уже пошла вот эта писанина, роспись на камнях... Ну, здесь я бы сказала вот это вот, наверное, карма и вот глаз. И здесь
здесь вот оно, значит, относит нас к картам Таро. Я Ну, бы так что-то сказала. мистическое, Что-то да, мистическое. Видимо, Ну, они мне не нравится. изобразили именно Некрасиво. это. Было гораздо лучше, когда это была абстракция, нежели какие-то рисунки. Ну, да. Мне кажется, что это делает флаконы более Видимо, глупыми. видимо, они так решили. Не будем заглядывать Да. в пирамиду, давай расскажем свои ощущения про аромат. И прям меня. Извини. О, да, ты права. Куда-нибудь можно? Ты знаешь, В другую вот сторону. сколько ароматов бренда тестировала, они мне в основном все нравились. Ну, здесь сразу очень Кожа. плотная база. Кожа. Ут. А я, ну, такой, Ут, кожа, мускус. Вообще. Как будто не их И аромат. сладость, да. Мгм. Это как будто, знаешь, арабский, такой Да. конь-скакун Да, такой. да. Как я говорю, что Очень порой плотная, в очень арабских плотная. ароматах мускус, там плотную базу я воспринимаю как пот. Вот мне кажется, Да, здесь как бы, да. знаешь, кожа и конский Тяжелый, пот. очень И тяжелый. сладость. Вот этот манталевский мускус вот Мгм. такой. Ну и вообще у во многих арабов арабских. Мгм. такой. Вот этот аромат глосс, да, у Да, нас. Франсис. Да. Мгм. И Он он а-ля Кирки. вот прям, да. Но он, Мгм. знаешь, он такой вот, в нем вроде красивые фрукты, но вот этот мускус, он перекрывает всю Да. красоту этих фруктов. Вот, может быть, кто-то не так Это как воспринимает. вот мы недавно были Да. в гипермаркете своего города. Ну, в общем. Так навеяло такой плотной базы, я Мгм. чуть не задохнулась, я ей Мгм. говорю, ты это чувствовала? Особенно, когда мы пришли на акваэробику, и Мгм. впереди нас шла девушка, когда мы шли, брали там Мгм. вот эти инструменты, гантели и все прочее. Вот уж навеяло, а я думаю, боже. Или на юг приезжаешь, как да, мы будем жарко, сегодня? там плюс 30 Ну, в общем, да. В общем, с чем-то, да, и вот Кирки идет тяжелый. на море. Может быть, он действительно развеется, как вот я говорю. Не знаю, он уже в шлейфе. как бы, бывает уже- такое, знаешь, как говорится, начали за здравие, Да. закончили за упокой, Упокой, здесь а сразу здесь- за упокой начали, да, И уже не хочется продолжать. покупать. Мгм, Да. мгм. Не Но- хочется, если как бы Ты такое знаешь, ну ты сначала. все-таки как-нибудь пойди, Да. в нем. Я посмотрю, как он в шлейфе. Мне но... кажется, что этот аромат, Нет. вот, я обязательно его разношу, но он метит в список ароматов, которыми меня можно пытать. Слушай, ну вот ты знаешь, Мое вот абсолютно пока парфюмерное нет. из 4 ароматов вот прям Худший. худший, да, и вообще как бы вот кроме Герлен Мгм. Да, согласна. ничем бы Только не- Герлен ничего бы на Короче, себя не нанесла. 80 тысяч в таком случае готовь, если бы нанесла на себя только Герлен. Ну нет, Что ж, не идём, до такой не до степени. такой степени, Нет, да? не до такой. Прям Идём, вот любви, ну, не случилось пока. Пока любви нет. Никакой. А следующий аромат это аромат от бренда Ex Nihilo. Как относишься к бренду? Хорошо. Хорошо. Аромат новый называется Spiky Muse. Мгм. И дальше у нас будет 3 ванильных аромата от бренда Francesca Deloro. Мгм. Тоже Я совсем не знакома. с Франческой. Да, У нас я был знакома. святой инжир. Господи, простите, я просто не знала, что это он. Был точно. Да, точно. интересный аромат. Мне вот это тоже нравится. Что, какая-то Мгм. кислина. А Ну, что? не сильно было так. Я чувствую свежесть, я чувствую какую-то зелень, фрукты сочные. Кислинка. Мгм. Кислинка определенно, фрукты. Прикольный. Фрукты, кислинка. Прям кислинка такая сильная, Мгм. как у ревень, что ли, А, вот какой-то Ревень или бергамот. Бергамот, например. бергамот. Кислинка с Однозначно. горчинкой какая-то, Да, да. вот она кислинка перешла в горчинку. Наверное, больше Еще есть бергамот. какая-то такая приятная ягодная. Ой, прям возможно, загорчила сладость. у меня во рту. Мгм. И Интересно. ягодки пошли. Да, ягодная сладость. Ягодки. Мгм. Какие красивые. Инна, говори. Говори. Я все это почувствую. Я все это чувствую. Когда Инна говорит, я сразу все это чувствую. А без нее я не чувствую. Ягодки действительно, ягодки, вот реально. Мгм. Как вот ты сказала, так и есть. Да. Кислинка вот эта ушла, и Мгм. вот эти ягоды Сейчас сейчас с горчинкой вперемешку. Наверное, действительно Мгм. это бергамот. бергамот. Мгм. Горчинка, бергамот. Вот, наверное, кислый был сначала, Мгм. потом вот горчинка. Цветы это... ты ощущаешь? Практически нет, да? М-м. Ну, Может быть, есть немного. может быть, есть средний. Тонко, очень тонко звучит. Но в первую очередь Вообще красивый. красивый, мне понравился. Мне, в аромат. общем, давайте Да. я зарезюмирую. Мгм. Аромат Что красивый, интересный. цветочно-фруктовый. Да, Купила бы? Купила бы.
Цветочно-фруктовый. Кстати, вот это вот... Я бы тоже, кстати, купила. Аромат от Ангелин, который мне понравился, да, который ты мне подарила. Так. Он вот чем-то вот тоже напоминает такой цветочно-фруктовый, достаточно легкий, хороший аромат. Да. И не компотик. Заявлен он вообще как древесный. Вот никакой древесности абсолютно не ощутила. Не Сладкий, знаю. розовый, фруктовый, удовый. Так, у нас здесь и клубника, вот она за ягодки отвечала, бергамот, угадали, розовый перец, перчинку, кстати, тоже не ощущаю. Не ощущаю. Роза, ну вот она цветочность. Ну, вот она, знаете, да. Роза, она не явная, вот абсолютно не Нет, сказать, что роза нет. прям. Фисташки. Вот очень интересная нота, сейчас многие бренды делают аромат с фисташками. Здесь, мне кажется, нота фисташек никак не я не появляется. чувствую никакой. Так, далее в вазе у нас кедр, аквитгаут, амбр фикс и бобы тонка. Ну, в общем-то, все остальное, что ты произнесла, я не знаю, кроме бобы тонка. Поэтому допустим, что они здесь есть. Приятный, легкий, и подойдет для молодого возраста, и для женщин постарше. То есть хороший аромат. Надо брать. Перейдем к бренду Франческо Дель Оро. У бренда вышло 4 аромата, посвященные ванили. Вы знаете, меня в какой-то степени можно назвать жертвой маркетинга. Вышли ваниль 8.00, 12.00, 18.00, 24.00. Вот все, кто попробовал уже, говорят: боже мой, какая красота 8.00. Я думаю, да, значит, мне тоже надо. И заказала слепой этот аромат. Поэтому сегодня 8.00 в обзоре не будет. То есть он уже едет к нам. Да, он уже едет к нам. Возможно, я сделаю потом отдельный, когда разношу все ароматы, когда получу 8.00, отдельный обзор на все 4 франчески. Если вам это будет интересно, пишите об этом в комментариях. Или же там тоже, может быть, в Телеграме напишу посты про все ароматы. В общем, 8.00 сегодня не будет. Остальные вслепую не брала, про них ничего никто не писал. Поэтому будем их тестировать. Давай начнем с 12.00. Это все ваниль, да? Да, все 3 ванили у нас осталось. Кроме 8.00. 12. Ой, сразу могу сказать, что мне не очень нравится. Надеюсь, что... Ой, какой сладкий, сладкий. Он такой ванильно-приторный. Вы когда открыли пакетик ванилина, чтобы добавить его в выпечку, и прям вот нос туда уткнули, то есть я еще и не уткнула. Ваниль, кондитерская ваниль. Как мне кажется, есть что-то типа каких-то фруктиков, там, знаешь, а-ля как там йогурт, персик, маракуйя, какой-то сливки. В общем, очень жирно, сладко, карамель. Карамель, да, или какой-то сахар. Мне не нравится. Я скажу, мне такие ванильные ароматы бывают разные. Вот это ваниль стихла, которая на старте такая прям ваниль-ваниль, а появилась вот именно карамель, вот что-то такое вот сливочная карамель, сахар. Ну, сладкий аромат. Сладкий. Но как бы нет. Не и больше ничего. Не купила. И больше Надеюсь, ничего. что 8.00 не похож на это. Пережженный сахар. Так, у нас белый персик, груша, яблоко, мандарин, бергамот, ваниль, абсолют ванили, взбитые сливки, как будто бы мы опять же преодолели сразу вот эти верхние ноты, свалились и сразу к сердцу. Сразу. Да. Далее фрезия роза, миндальное печенье макарон, карамель, вот ощущается ваниль, абсолют ванили, сливки, карамель, макарон, возможно, вот это все липкое, сладкое, да, бобы тонка, кедр в базе. Ну, в общем, не мое, мне не нравится. Я бы не купила. Ты знаешь, ну, конечно, может быть, оно как-то по-другому на коже расходится. Да, возможно. По первому сегодня у нас именно видео первое впечатление. Посмотрим, как будет дальше. Так, давай, дальше 18.00. Ну, не знаю, вот сливочность и ванильность, больше ничего. Так. Ой, этот аромат мне лично нравится гораздо больше. Ой, господи, он же что-то напоминает. Он медовый. А мне напоминает грибы. Малия? Малия, да. Там вот это вот грибы. Грибной отвар. Грибной отвар. Нет, я грибной отвар не чувствую, я чувствую мед. Причем мед довольно симпатичный, как мне кажется. Пока у меня никакого меда. Почему-то один грибной отвар. Грибной отвар, не знаю. Интересная ассоциация. А я чувствую мед, медовую воду. Ну, такой красивый вот мед.
идет. Идет. Мед идет. Ой, вы знаете, это как мы смотрели рекламу, там на ТНТ раньше была реклама битвы экстрасенсов, и там кто-нибудь из экстрасенсов говорит: пришел, стоит. И мы потом очень долго угорали над этим. Пришел, стоит. Вот у нас сейчас мед пришел. Ну, не знаю, что-то вот как-то... Медовый, приятный, светлый мед, причем мед такой, знаете, какие-то уринарные, ну да, саниночные бывают оттенки. Я и хотела сказать, мне что-то запахло, как-то что-то ромашка бывает, так пахнет. Нет, цветы бывают, цветочный блок, но я, кстати, вот саниночного здесь не ощущаю. А я ощущаю. Да? Ну вот. Вот я ощущаю. Да. Ориентируйтесь на то, что кто-то ощущает, кто-то не ощущает. Да, а я ощущаю, именно вот стеснялась сказать. А можно, да? Саниночное что-то. Так, давайте посмотрим на пирамиду. Мед, шафран, бессмертник, жасмин. Вот, возможно, кстати, в сочетании меда и жасмин. Жасмин часто индолит. И вот, возможно, поэтому... Ну, здесь он как бы вот не так индолит. Как-то вот он по-другому здесь немножко подносяли, да? Да, чуть-чуть подиндолит. Грейпфрут, табак, какой-то, знаешь, вот тип... Не знаю, вот действительно, просто писнули на батарею, высушили. Ну, как на батарее, вот что-то теплое. Каскадская ваниль, амбра, бобы тонка, пихтовый бальзам. Вот, кстати, пихтовый бальзам тоже иногда в парфюмерии выдает такие нотки. Ну, вот может быть. Все вместе сложилось, да? Дубовый мох, сандал, сено. Купила бы, не купила бы? Нет. Нет. Не купила бы. Ваниль 2400. Последний аромат у нас сегодня. Ой, да. Ну, кстати, мы не занюхались, я думаю, ну, что да. будет как-то вот если мы будем снимать зоологистов. Вот этот вот до меня. А мне не нравится. До меня дошел, здесь вот как раз что-то заиндолило. Плотный, очень плотный. Короче, мне вот пока ни одна ваниль не понравилась. Надеюсь, что 8.00 будет тот уникальный случай. А для меня вот это вот нравится? Пока в начале самое лучшее. Мне прям не нравится. Плотный какой-то. Невнятный вообще ваниль. Вот вроде как. Но ванили не чувствую. Ванили нет. Нет. Ванили, из как, вот знаешь, как эссенция, что ли, какая-то. Может, ванильная эссенция так пахнет? Я просто, ну, как бы не сталкивалась. Наверное, ваниль. Ну, если ваниль, то, по крайней мере, здесь она не кондитерская, да, это ваниль? Что-то чуть-чуть каким-то нафталинчиком. Да, вот какой-то, знаешь, а-ля там мазь Вишневского, перуанский бальзам. Бальзам какой-то. Вот здесь вот ощущается. Да, вот эти причем ощущение такое, что вот мазь Вишневского и сладостью сверху какой-то забрызгали, да, что не так воняло. Ну, не мазь Вишневского, но какой-то бальзам. Вот знаешь, смолы какие-то, вот да, смолистые вот эти ноты, да, перуанские бальзамы, но не Вишневского, нет. Какие-то бальзамические, именно бальзамические ноты. Да, я чувствую. Ну, знаешь, для меня как бы нормальный, не отталкивающий, да? Не отталкивающий, но даже, может быть, мужской, такой вот унисекс, аромат унисекс. Да, однозначно мужчинам тоже подошел. Мужчинам и женщинам бы подошел. Но вот что-то в нем сейчас появилось вот такое вот индолищее. Может быть, это вот какие-то кедровые как раз таки. Вот, давай посмотрим, что здесь. Я не помню, я какое-то масло нюхала, вот, то ли пихты, то ли кедра. Не помню, что из них, вот оно выдает тоже по типу, как вот говорят, индолистость. Так, у нас здесь розовый перец, ягоды асаи, черный перец, масло можжевельника, фиалка, цветок кактуса, что интересно, необычно, ваниль, кардамон, бессмертник, османтус, масуйское сандаловое дерево, амбра, кедр, стиракс и гурьюмский бальзам. Вот. Ну, в общем, все вот эти вот смолы здесь и есть. Не купила бы. А ваниль, она вот среди этих смол где-то чуть-чуть пробивается на заднем плане. Я бы не купила. Ну, как бы для себя нет. Ну, в целом, в целом аромат неплохой. То есть совсем его сказать, поставить на нем крест нельзя. Ну, в общем, для любителей. Вот. Но больше даже к мужчинам, наверное, бы отнесла. Но себе бы нет.
Не купила. Ну что ж, на этом все. Наши затесты новинок подошли к концу. Обязательно пишите в комментариях, с какими ароматами из этого видео вы уже успели познакомиться, какое было ваше первое впечатление, понравились вам эти ароматы или не понравились. Также обязательно пишите, как вам такой формат, понравился или не понравился. Да, напишите, пожалуйста, в комментариях, продолжать ли что вы нам думаете снимать по этому подобные поводу. видео, было бы вам это интересно или нет. Такие своеобразные посиделки на кухне, где мы тестируем, знакомимся с новыми ароматами, возможно, первое впечатление или же не первое впечатление. В общем, если у вас есть какие-то гениальные идеи, тоже обязательно пишите их в комментариях, мы возьмем их на вооружение. В конце приглашаем вас подписаться на мамину парфюмерную барахолку, на мой телеграм-канал. Да, заходите к нам на огонек, будем чаще видеться, лучше слышаться, как говорится. Вот. Спасибо вам большое, что досмотрели это видео до конца. Если оно вам понравилось, ставьте пальчики вверх, не забывайте подписываться на мой канал. Желаем всем отличного настроения и всем пока-пока. Пока-пока.